Доброго дня, да. так, доброго, дня. Серию, будь ласка. доброго дня, дорогие друзья. Я сегодня впервые я веду эту передачу с Варшавы два часа назад, как я сюда приехал. И э, Сергей сразу мне привел, оказывается, я только что узнал, это высшая школа менеджмента, это университет э, польский, огромнейшее здание, тут куча корпусов. Вот. И в этом здании будет теперь работать и школа Логос. Э, тут люди получают высшее образование и учатся в школе Логос, получают профессиональное образование. Очень красивое здание, какое-то такое сооружение, непонятное. Но у нас в Украине так не строят. Это точно. Значит, погода в Варшаве прекрасная. Солнце, жара, 30 градусов жары. Все ходят в шортах, загорают. Поэтому всех вас ждем здесь. И я хочу еще раз вам в записи, чтобы это было, рассказать. Я только что был на форуме на Всемирном экономическом форуме в городе хронотес Польша. И очень много видел представителей со всех концов Украины, которые смотрят наши конференции и которые подходят ко мне и спрашивают, а с чего начать? Вот, поэтому это видео я хочу посвятить сегодняшнюю конференцию небольшим рассказом, а с чего все-таки начать. Значит, в Фейсбуке есть страница э, школы Логос. Если вы английскими буквами наберете школа Логос, то вы найдете эту страницу. Если вы не найдете страницу в Фейсбуке, значит найдете на мою страницу Евгений Дмитриевич Жук. И на моей странице вы увидите очень много объявлений, э, которые касаются школы Логос. Значит, на одном из этих объявлений есть электронный адрес по этому электронному адресу пишите обычное письмо русским языком че украинскую мову в школу логос прошу мне выслать бланк заявления поступление в вашу школу а также список тех документов которые необходимо предоставить все точка тут очень много русскоговорящих сотрудников в школе логос которые подготовят пакет документов вместе с заявлением и отправят по электронной почте вам. После этого, как вы получите, распечатаете это заявление, значит, заполняете его латинскими буквами, английскими, ну или английскими буквами. Вот, оно не трудно, там все понятно, и пишите дневное, подчеркивайте дневное или заочное отделение. Вот, ну я советую писать дневное. Почему? Потому что для дневного отделения визу открывают без очереди и бесплатно. Вот. После того, как вы заполните бланк заявления, вы вклеиваете туда фотографию свою, одну маленькую, три с половиной на четыре с половиной, и сканируете это заявление. Первое. Второе. В это же самое время вы находите центр бюро перекладов, перекладе. Оно есть практически в каждом крупном городе. Если нету в вашем городе, все это можно сделать в электронной форме. Например, в городе Харькове, в Укрнете, где угодно. В Гугле найдете наберите центр переводов, и вам выдаст сотни центров переводов, находящихся в городе Харькове. Что вам надо сделать? Берете свой аттестат с центрами об окончании школы. Еще раз говорю, не института, никому диплом ваш здесь не нужен, а школы. Если вы получили среднее образование не в школе, а в техникуме, тогда берете свой э, аттестат техникума, диплом техникума с оценками и сканируете. Отправляете в центр перевода, вам его и переводят. Ну, я заплатил 120 гривен в Харькове. И курьерской почтой за 100 гривен вам принесут его до дома. В любом городе, где бы вы ни находились. Вот. Это недорогое удовольствие. И когда вы получите официальный перевод своего аттестата с печатью этого центра перевода, вы его тоже сканируете. Таким образом, у вас получается два скана. И третий скан вы делаете копию своего загранпаспорта. Если есть виза, то и копию четвертую бумажку, это копию своей визы. Все эти документы вы отправляете на школу на тот электронный адрес, который я говорил ранее. Школа рассматривает эти документы. На основании этих ваших поданных заявлений и остальных документов вас принимают слухачами данной школы Логос. После этого вам письмом или же, если вам срочно надо, мы найдем способ, как передать автобусом, вот, высылается документ, что вы являетесь слухачом школы Логос. Вы берете этот документ, Берете денежку, паспорт свой, украинский паспорт, и едете в консульство или в центр надания административных послуг при консульстве. В городе Харькове он есть, туда относятся, например, пять областей. В Киеве он есть. На сайте консульства вы посмотрите, какие пакет документов вам надо сдать для получения визы. По своему опыту могу сказать, что в городе Харькове мы делали визу на основании учебы в этой школе, заплатили 500 гривен за страховку ЗУС и 500 гривен за услуги этого центра. Итого это вышло всего лишь 1000 гривен. Плюс 20 гривен за то, что тебе пришлет СМС, что твои документы готовы, можешь приехать забрать. Или же плюс 100 гривен за доставку курьерской почты. Вашего паспорта. Все. Больше никаких расходов. Шкода Логос бесплатная. Таким образом, вы получаете визу на год. Они открывают сейчас в основном на год. И все. Покупаете билет и едете в город Львов. От города на поезде. С города Львова в Варшаву. Там через каждые 3-4 часа идут автобусы. Билет стоит 400-500 гривен на этот автобус. Входят маршрутки. Я бы посоветовал заранее найти в интернете электронный адрес автовокзала, который находится на ЖД вокзале города Львова, и заранее купить билет. Когда я приехал в 9 утра, например, во Львов, то на автобус на Варшаву на 10 утра билетов уже не было. И на 10 утра билет стоил 375 гривен. А на час дня были билеты, но билет уже стоил там, по-моему, 500 гривен. То есть для того, чтобы уехать быстро, нужно по электронке быстро купить билет. На границе. На границе мы прошли ну, за час. Если очередь с машин где-то часовая или получасовая, немного, то очередь автобусов вообще не было. Мы единственный автобус, который пересекал границу. Никто нас не шманал, сумки нас не проверяли. Мы быстренько прошли одну таможню и вторую таможню. И выехали уже в Польшу. Вот таким образом можно поступить в полициальную школу Логос. Теперь второй вопрос. Где жить и где работать? Что бы я посоветовал? По, тому, по той информации, которая есть у меня, можно выбрать разный вид жилья. Если вы будете жить, например, вдвоем с каким-то мальчиком или девочкой, в двухкомнатной квартире, в которой во второй квартире тоже кто-то будет жить, и у вас будет общая кухня, то место в этой комнате с этим мальчиком или девочкой будет вам стоить, грубо говоря, 400 злот, что приравнивается, грубо, к 100 долларов в месяц. Если вы хотите жить сам в этой комнате, с соседями в другой комнате, то вы будете сам в этой комнате платить 200 долларов в месяц. Если вы хотите сам снять однокомнатную квартиру, чтобы кухня и там, туалет, ванна, все было лично ваше, то квартира однокомнатная здесь стоит 300 долларов в месяц. Если вы захотите снять двухкомнатную квартиру, то она будет вам стоить 400 долларов в месяц. Я вам сказал, цены не в центре Варшавы. Но я скажу так, мы вот буквально с окраины Варшавы с Сергеем добрали за 10 минут. Тут все близко, все быстро ходит, все поминутно. Если написано, что автобус 10.49, то он приедет в 10.49. И не на минуту раньше, и не на минуту позже. Вот такие в принципе цены. Естественно, через 2-3 месяца после того, как вы при школе есть курсы польской мовы. Я уверен, что за 2-3 месяца при большом желании человек может научиться разговаривать на польском языке. Поэтому через 2 месяца вы все равно найдете работу. Ее тут очень много. Очень много работы. Было бы желание. Ну и, конечно же, надо знать э, польский язык. Вот. И э, заработная плата на работе начинается здесь приблизительно от 600 долларов. Это минимально. Вот где можно зарабатывать э, не на тяжелом труде, скажем так. Вот. Так делают все. И те люди, которые учатся в школе Логос, и которые приедут сейчас учиться, они все будут искать работу, они ее найдут и будут работать сразу же в это же время. Они будут все подавать на карту Побута. Но это другая история. Она на карту Побута подаешь либо ты и сам, когда учишься в школе, который говорит, что ты к чему-то привязан, либо к школе либо к своему работодателю. Если ты подаешь, если ты к школе, тогда надо показать, что у тебя на счету в банке лежит 5000 злотых. Ой, 5. Ну там 500 с чем-то злотых в месяц. 6 тысяч злотых надо показать. Вот, что у тебя лежит на счету. Ну, тут все равно все нормально, все находят эти деньги, на два дня ложат в банк. Вот и все все выходит нормально и тогда ты оформляешь карту Побота на школу если ты устраиваешься на работу то оформление карты Побота это проблема работодателя он тебя взял на работу и он сам подает на карту Побота в день подачи на карту Побота тебе в по паспорте ставится красная печать и ту карту могут делать и полгода тебя уже не волнует ты уже полуполяк со всеми правами, ну, кроме выборчих прав, грубо говоря. Но единственное, что пока карту побота не получишь, выехать за территорию Польши ты не имеешь права. Но это нюансы уже, так скажем, другие. У кого есть виза, например, любая, садитесь в поезд, приезжайте, поступайте. Чтобы я посоветовал, ну, иметь в кармане не меньше 600 долларов. Это мой совет. Минимум. Это на первые 2-3 месяца полностью прожить, пока не выучишь язык и не начнешь работать. Встретили меня здесь очень хорошо, кофе напоили, э на диван по положили, бо я всю ночь не спал. Вот. Но спать здесь некогда, потому что сразу конференция вот началась. Но э относится уважительно к нам. Вот, я за это им очень благодарен. В принципе, жарко, все в шортах, загорают. Ну, красивый город Варшава. Я еще, правда, не сильно рассмотрел. То, что я видел, мне понравилось. В принципе, я такие вещи вам все рассказал. И это будет запись, и каждый житель Украины может увидеть потом, как, что надо для того, чтобы поступить в школу логоса. Желательно иметь хорошую специальность, но специальность не, не с дипломом. Наш диплом здесь не котируется нигде. Ни инженер, ни врач, ни учитель, ни, никто. Но если ты умеешь красить ногти, ты найдешь работу на 1000 долларов. Если ты хороший массажист, ты найдешь работу на 1000 долларов. Если ты вводишь машину и выучишь язык, ты будешь тоже хорошо зарабатывать. То есть тут нужна такая специальность вроде бы как и не тяжелая, это не рвать, собирать помидоры, скажем так, и не работать на заводе по 16 часов за конвейером. Но все равно надо что-то уметь. Если ты фотограф, то фотографы здесь получают 500 злотых в день зарабатывают. Поэтому делайте свои резюме, учитесь что-то делать. Вот у меня два высших образования, я инженер. И я менеджер. Ну кому они нужны? Никому. Но то, что я хороший водитель, это надо. Поэтому нужна хорошая специальность. Если ты владеешь кирпич, например, там, то тебя заберут с руками и ногами, и ты будешь тысячу долларов получать. На стройке вообще полно свободных рабочих мест. Вообще полно. 16 злотых в час брутто платят, кто вяжет эти вот металлические прутья. Это тяжелая труд. Но 16 злотых в час. Вот. Поляки молодые уезжают работать в Англию. Поэтому сегодня по всей Варшаве куча свободных рабочих мест. Но такие работы, как в магазине, на складе на автокаре на складе например они все начинаются с зарплаты от двух двух с половиной тысяч злотых но я вам скажу что если вы будете 400 платить за квартиру и 400 вы будете проедать да, ну максимум у вас уйдет 1000 на житье злотых а получать две две с половиной то в принципе для старта это хорошо но для старта а там кому как говорят в голове у кого что есть вот, в принципе, все, что я хотел сказать. Теперь я слушаю и готов на ваши вопросы все ответить, друзья. Дякую ему за то, что рассказал для то информация. информацию. Вот, я знаю, что у Алексея был вопрос, но плохо, что нет представителей школы Логас, чтобы можно было спросить. Я сейчас пойду и дам наушники представителю школы Логас без проблем. Алексей, я ты... Оба. Да, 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 Можно да, вопрос, я пока, пока Да, идете. да. А, да, Львов, Толик. С Львова до Варшавы вы вот приезжаете во Львов, а, далеко ли да, да. автовокзал? Да. Далеко ли что? Там, да. в форме. От ЖД до, да. до, до автобусного вокзала. 10 метров. Выходит с ЖД вокзала и с левой а. стороны автовокзал. 10 метров. Понятно. Сейчас я зайду к руководству школы. Тут вопрос к руководству школы. Вам пытание хотят задать. Добрый день. Меня зовут Алексей, я из Киева. Хотел задать вопрос по поводу следующего набора в школу Логас. То есть, когда он будет? И какие. То есть за сколько времени необходимо подавать документы. Еще А что, заклинила? Алексей. Да, да. Да, да. Я Ты написал. задал вопрос. Я вопрос задал такого плана, когда будет следующий набор в школу Логос? Это первый вопрос. И второй тут же. Э, за сколько времени необходимо подавать документы? То есть за месяц, за два, за две недели, за одну. Когда будет следующий набор? Следующий набор в школу. Вон она разумеется. Kiedy będzie tak nabór, ale do której szkoły? Do dziennej czy do zaocznej? No, Dobra odpowiem nie, na to i nie, na to. Mi, i na to. to dana, dana, czy zaoczna? Denna, Do szkoły dziennej nabór będzie dopiero we wrześniu przyszłego roku. Do szkoły dziennej nabór jest tylko raz, czyli we wrześniu tego roku i we wrześniu przyszłego roku. Do szkoły zaocznej jest nabór dwa razy w roku, czyli

да, да, да. да. Значит, по поводу времени подачи документов в школы. В любое время вопрос только в чем. Как быстро ты откроешь визу и приедешь сюда и снимешь квартиру. Если ты это сделаешь за месяц, значит за месяц подашь документы. Если ты это будешь тянуть три месяца, значит, за три месяца подай документ. Неважно, когда ты их подашь. Понял? Главное, чтобы когда ты получил приглашение со школы, и у тебя не было проблем с визовым центром. То есть ты быстро открыл визу. Потому что некоторые открывают по три месяца визу. Вот чего вопрос. То есть этот вопрос. Смотрят не проблем с визой, визу, да? Да, нет, проблем-то нету, но сколько что тянуть будешь, что что ты хотел. Потому что без очереди визы открывают, согласно постанове нашего уряда. Я читал документы до 1 октября. После этого в очередь. А вот ага. надо звонить, записываться. А на когда там ты запишешься, это уже ж твой вопрос. Я понял. Ну, если есть, фирм, есть фирмочки. Делать. Да. Не, если есть денежка, то есть фирмы, которые записывают быстро. У меня еще один вопрос есть. Ага. И при, как при, при, примерно предметов будет выкладываться? Специальности? Наши специальности? Ой, а кого не спросить вопрос этот, да? Приблизительно килькисть предметов, которые будут выкладываться. И приблизительные предметы. И приблизительные предметы. Хотя бы килькисть предметов. Файє, ніт вайфай. Ну, зараз підключиться, напевно, Євген. Так, просто там зв'язок поганий вайфай. Якщо ви мене чуєте, я можу сказати дещо про кількість предметів. Ага, так буде цікаво. Так. Ну, я з свого досвіду і досвіду свого друзів, не як адміністрація, але це не дуже велика кількість предметів, самі необхідні. Ну, так, на вскідку ми вивчали десь 10 предметів. Це була uh -huh. спеціальність адміністрація, і uh -huh. там були предмети, присвячені праву і документознавству. Uh -huh. Тобто не було таких предметів, як там філософія, психологія. Ну, от в Україні uh -huh. дуже багато є гуманітарних предметів, такі якби для загального розвитку. Там uh -huh. все було суто по спеціальності. Єдине, що була англійська мова, ну, ніби як не uh -huh. по спеціальності, але це фахова англійська мова. От mm -hmm. зараз може, згадаю, ти ну так навіть не можу пригадати, що було ще щось таке, яке безпосередньо предмету да? не стосувалося. Тут дуже така вузька спеціалізація, і самі предмети так побудовані, що в предметі мало теоретичного матеріалу, такого загально теоретичного, у нас прийнято там історія, розвитку, концепції, хто щось mm -hmm. ще не сказав. А в основному більше теж практичне спрямування, те, що буде потрібно в роботі, якщо там право ми вивчали, є якісь класифікації, але теж ну так дуже все пов'язано з практикою. Така б особливість я сказала їхньої цієї форми навчання. Ну, то, мені, скажіть, ні, будь ласка, ні. чи. Так. А скажіть, будь ласка, чи важко було вам навчатися? Ну вам взагалі Юлія. Ні, я думаю, що було не важко навчатися, тому що, хоч навчання було і польською мовою, але викладачі завжди це розуміли, там пояснювали, і в групах всі були російсько мовні, Тому, якщо хтось і не розумів, навіть не міг задати питання, то інші студенти, слухачі допомагали задати ці запитання або допомагали перекласти те, що сказав. Викладач, тобто, і так в принципі за перший намагали, семестр всі підтягли так, так і так, в принципі, за перший семестр ну, власне всі підтяглися до якогось уже нормального рівня. Ну крім того, що є курси польської при школі, але коли тебе час безпосередньо ну, повинен щось робити, слухати польську, то це мені здається навіть набагато більше дає ну, для розвитку словарного запасу, ніж якби просто так ходити на курси. Якісь такі відв'язані від життя. Коли це твоя спеціальність, і ти там готуєшся до пари, або там щось обговорюєш, то це навіть швидше і мову паралельно вчиш дуже швидко. Ну, нормально було. Я прийшла, я жодного слова не знала, я взагалі з нуля прийшла, і за, за семестр, в принципі, вже ну, майже всі нас вирівнялися. Нормально було. вивчали... Mm -hmm. На на, набли на, на денному чи на заочному? Ні, на заочному, тому що денна форма лише зараз іде перший набір. Я на заочній формі навчалася. Так, ну але було... я думаю, що на денній, оскільки і викладачі і студенти теж саме українці, це буде добре. Дуже позитивна атмосфера. Люди вчаться різного віку, різного статусу. В нашій групі там були і ну, це адміністрація, як я казала, прав документознавства, були практикуючі юристи. Uh -huh. Які мали по кілька дипломів тут в україні, але вони там вчилися того, щоб підтвердити свій ступінь? Потім можна з цим дипломом поступати далі на ліцензіат, хто хоче магістратуру. Ну кому це потрібно насправді. Бо дуже часто mm -hmm. поляки, навіть маленькі, які з ну, нижчого ступеня диплом їхній, вище цінують, аніж наші дипломи. На жаль, і раніше була, взаєм... була угода про взаємовизнання дипломів з Україною. Але я боюсь помилитися, оскільки mm -hmm. знаю, саме Україна стала ініціатором того, що перестала визнавати польські дипломи, і у відповідь Польща теж перестала визнавати українські дипломи. Потрібна нострифікація. Ну тут uh -hmm. я боюсь помилитися, бо це читала там в інтернеті, спеціально не вивчала це питання. Ось А і тому часто потребують роботодавці, щоб був якийсь польський документ про освіт. Ну, це теж багато хто mm -hmm. в нашій групі вчився для того, щоб мати документ про освіту mm -hmm. набагато я простіше вчитися ніж в Україні. Я вам скажу. Якби була така теоретична велика нагрузка, як в Україні, то це, мабуть, було б дуже складно. А оскільки переважно все практично і можливість використовувати різні джерела. Тобто звертатися, якщо це треба вирішити якусь правову задачу, то можна звертатись до джерел права. Не потрібно все мати це в голові. Так тобто наближено <святування> до справжніх умов роботи, і тому це реально. Ну і це дуже велика кількість друзів Дякую. зразу з Польщі у вас з'являється. Вся ваша група така це я бачають, це адміністрація була спеціальність. Так, це в мене була спеціальність адміністрація. Ну я маю друзів з інших спеціальностей. Це ми ну, здружилися всі там. Просто коли місто велике, всі говорять іноземною мовою, і ви тут приходите і навколо всі свої, всі українці, всіх однакові проблеми, усіх однакові якісь сподівання. То це дуже зближує. Дуже допомагає допомагати один одному. Ну хочеться добро, тоді добро. Почути, а я, почути. А яку ви спеціалізацію можете порадити? Ну це треба кожному вибирати під себе. Я не буду радити. Я вибирала те, що мені ближче. Індивідуально, так, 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 звичайно. Ну можна й переводитися. Знаю випадки, коли хтось починав чись на одній спеціалізації, а потім вирішив, що хоче на інші. Або відкривали спеціальності нові, які були їм ближчі. Тобто були люди, які змінювали спеціальність. Це не проблема. Ну ви обрали адміністрацію. Можливо, ви щось ну, хотіли обрати, там якісь були інші спеціалізації, які вам подобалися. Ні, мені, не подоб... мені, власне, ця подобалась, я одразу вирішила, що це буде Філь... моє. Я просто з цим пов'язана і так, я плив українською мовою <св 'язано> цим займалася, і тому це мені близька спеціальність була. Ну, група наша подобається. Дякую. Дякую. Ну я бачу, що пан Євген не повернувся, напевно, да. такі труднощі з інтернетом. Велике зараз навантаження, багато документи подають багато звернень, mm -hmm. зараз така гаряча пора у школі Логос. Е, можна завжди запитувати на сторінці Фейсбуку, я знаю, що там дуже гарно відповідають, е, дуже швидко mm -hmm. на, всі, на всі питання знаходять відповіді. Ну і тепер же ж пан Євген уже mm -hmm. е, там, на місці, можна йому писати mm -hmm. із перших пуст щось розпитувати. Дякую, дякую вам, що ви всі тут були. напевно, ну це тільки свій досвід, який я могла вам розказати, а напевне, що вам буде дуже... інша можливість. Дякую, да, спасибо, спасибо. Будуть інші, напевно, можливості поспілкуватися з адміністрацією. До mm -hmm. нових зустрічей. Пишіть, можна задати ті всі питання, які у вас були посмотрим. Я впевнена, що вам дадуть відповідь. На ну, все добре, До До побачення. До побачення.